там трамваи ходят, лес, а город вроде бы, да, тут Куба лес, посреди города в Киеве, между Воскресенкой и Северо-Барбарским массивом, Вот там трамвайчик поехал, машинки, а тут такой лес. А там проспект Навои, а за ним парк Победы. Круто. Еще есть такие места в Киеве. И тут я такой. Привет. Пиво сейчас буду пить. Утки на льду прям. Небольшая, тонкая. Но да есть лед на канале. Это такой искусственный канал в парке. Победы. Прикольное озера тут. Короче, чтобы вы понимали, где-то еще пять лет назад такая разруха была. Просто жесть. Сейчас так классно сделали не верится. Огонь. А с этой стороны очень льда нет канала. Само он там был весна ёшкин 6 января называется. Этот дома тоже новые построили. Ну такое себе. А нашу дальше парк не загадили. Тут площадочка земля. Классно. mm <clears throat> А может даже его осень в Ешь, Все времена года сразу. 6 января. Далее пограничников в парке Победы. Или по нашему лею прикордонников.